Друзья, привет! У меня начался сезон дождей, и я хочу вам вкратце рассказать, как разжечь костер после дождя. Я не использую никакие огнива и дополнительные приспособления. Первое, что я делаю, это взяла немного подсушенных иголок. Обратите внимание, что после дождя все иголки влажные. Но вот уже несколько часов прошло, и сверху иголки подсохли, я начинаю с них. Когда иголки подожглись, а они поджигаются очень плохо, ветер сегодня вот идет вот так, я его загородила собой, чтобы они не тухли немножко. Подожгла, зажигаю зажигалки. Спички не имею смысла использовать, потому что в дождик все мокнет. Дальше я вам расскажу сначала, потом буду доделывать. Смотрите, пока иголки горят, я вот кладу сюда видите, ветер идет вот так. То есть я кладу с этой стороны более плотные палки. Эти палки, ветки и кора, они не очень толстые, не прям уж прям бревна, но они достаточно толстые. Они у меня сушатся. Очень толстые бревна, они просто не успеют просохнуть, пока горят иголки и тоненькие веточки. Смотрите, сначала я кладу сухие иголки. Очень-очень-очень сухие, самые, буквально несколько иголочек поджигаю. Потом постепенно над ними, вот мне сейчас неудобно поджигать, одновременно снимать, я вам так объясню. И я вот, смотрите, как будто вместо золы горящие иголки. И я держу вот так над ними. А вот в руке представьте, что у меня влажные иголки, хотя они и так влажные. И над ними я вот так держу, пока они не загорятся. Не нужно кидать вот так вот, наваливать в кучу, иначе просто завалится пламя, загасится. Уже освобождаю проход для ветра, но ветер, видите, у меня какой, хоть и с той стороны, но у меня тут кусты. То есть, если чересчур сильный ветер, то тоже, собственно, все загасится. Далее, что я хочу вам сказать. Сушим. Всякие огнива я не использую, потому что считаю, что даже в самом экстремальном походе всегда можно вместо сухих иголок, если нет вот таких вот подсушенных иголочек или какой-либо травы, то можно использовать какой-нибудь фантик бумажный от еды, потому что все равно есть какая-то еда, вы берете что-то в бумажных каких-то упаковках, а если не берете, то зря. Лучше как бы иметь какие-то с собой бумажки. Даже элементарно можно туалетную бумажку поджечь, даже можно уж на крайняк использованную. На крайняк, конечно. Друзья, она очень хорошо загорается, и не нужно всякие таскать огнива и покупать, они очень дорогостоящие. Да и не факт, что полезные, эффективные. Так, вот. Бумажки бытовые, обычные самые, от еды, от различные картонки, даже вот кто живет в кемпинге, не в походе, тот можно использовать обертки от того же покупного угля, картон. У меня все погасло сейчас, мне просто, знаете, уже не до этого. Но я вам объяснила, как это сделать легко и просто. Ветер, конечно, должен дуть, как я рассказывала в предыдущих видео, прям в костер. И он потихонечку начинает. У меня уже иголки тлеют, видите, даже на золе они потихоньку подсыхают.
подсыхают, и уже можно использовать. То есть пока горят сухие иголочки, пока горит, смотрите, пока горит туалетная бумажка, можно использовать какую-нибудь бумажку типа от конфет, от творога, вот, ну, такую уже поплотней. Потом можно использовать вот эти вот подсушенные, к примеру, иголочки. Потом можно чуть-чуть сыроватые вот так вот держать, как я говорила. Потом после сыроватых использовать тоненькие палочки. Так постепенно, от шага к шагу вполне можно разжечь и подсушить. Вот у меня сейчас подсушиваются. И довести до огня кору. После коры вот такие уже палочки потолще. Вот смотрите, я пока сидела, с вами разговаривала, я ничего ровным счетом не делала, не поджигала, вот уже горит. Достаточно просто уже подбрасывать. Бросила небрежно, загасила пламя. Но смысл в том, что потихонечку, начиная с меньшего, можно поджечь самую-самую толстую палку. Если вы где-то зимой, то и пытаетесь как-то прогреться, вам нужно поджечь толстые палки, всякие нодьи. Моя личная рекомендация начинать вот с таких вот маленьких иголочек, фантиков, потом перейти к коре потихонечку, потом к тоненьким палочкам, потом все толще. И пока горят тоненькие, просушивать толстые. Я уже повторяюсь, но это основная мысль. Вот. Просушивать толстые. Вот сюда, если вы хотите сделать какой-то толстый большой костер, типа нодьи, то вот сюда лучше еще и добавлять какие-то параллельно бревна, чтобы они пока горит маленькие палки и кора, чтобы и готовится блюдо, чтобы подсушивались толстые. Да, этот костер делать после того, как вы уже поели, вот так вот согрелись едой и согрелись маленьким костром. Лично, как бы, такое мое видение этого дела. Ладно, друзья, всем пока.